Поехали, да? Добрый день, здравствуйте, уважаемые зрители Таро. Сегодня продолжаем мы наш курс лекций. Младшие арканы. Продолжаем младшие арканы. Есть уже тузы, двойки, тройки, четверки, пятерки есть. Посмотрите, пожалуйста, в отдельном плейлисте, если интересно. Если вы смотрите уже специально шестерки, то вот они сейчас, собственно, и будут. Аккуратненько перейдем давайте на следующий наш экран. Напоминаю, что работаем мы в системе Уэйта. Для новичков это там, где на каждой карте Таро, да, есть свои картинки, такие сценки как бы. Это очень удобно для начала, для вхождения в Таро. Очень удобно для того, чтобы учиться. Ну, в принципе, работать потом тоже удобно. Вот. Конечно, когда человек опытный, он уже может и зайти как бы в карты Таро с любой стороны. Можно и Марселем работать, можно просто красивой какой-нибудь колодой работать. Если вы отчетливо хорошо знаете, понимаете, что такое младший аркан Таро, тогда уже не важно, что там особо нарисовано, вы просто помните общее ощущение от карты. Но если вы только учитесь, если только пытаетесь понять смысл самой карты, глубинный смысл карты, тогда, конечно, лучше все-таки руководствоваться какими-то подсказками от знаменитых мастеров. В частности, Уэйт был таким мастером. Но я думаю, что тут сомнению подвергать не стоит. Так, давайте камеру чуть поправим. О, вот так будет получше. Ну что, шестерочки сегодня. Так, где они? Пару слов еще о обучении, раз уж мы с вами заговорили об обучении. Да? Кому интересно обучение, в декабре месяце будет стартовать у меня набор на зимний курс, на зимний поток моих групп. Две группы я веду обычно, две группы по 7 человек, утренняя, вечерняя группа. 3 раза в неделю занятия, двухчасовые практические занятия. То есть там я не то чтобы лекции читаю, основной материал, на котором я основываю свое обучение, он есть у вас уже в доступе, он вот на этом канале, в плейлисте «Старшие арканы». Вот я записываю сейчас более подробный плейлист «Младшие арканы». Более того, есть интенсив-курс по всем старшим и младшим арканам. Но опять же, на то он и интенсив-курс, чтобы там быстро пробежать по этому всему делу, сделать какие-то выводы и окунуться более глубоко в каждый аркан. Более того, по старшим арканам есть смысл разбирать их чуть-чуть поглубже, чем младшие, потому как все-таки это философские какие-то понятия. Символика очень глубокая, религиозно-мистически философская, поэтому есть у меня еще и ряд лекций, которые я начал читать, но пока не закончил. Это «Смысл жизни по картам Таро». Названо это так, может быть, несколько пафосно, но отображает общий смысл, как развивать себя, свою жизнь, в чем глубинный смысл старших арканов Таро. Говорить о них можно часами, что, в принципе, я и делаю. Кому-то нравится погружаться основательно в эту карту, поэтому, если интересно, пожалуйста, вот есть плейлисты, где-то тут ссылочка на них будет, да, где-то я размещу, как обычно, либо просто поищите в описании к этому видео. Если вам нужна консультация, пожалуйста, опять же, все контакты есть в описании к этому видео. Можете написать в WhatsApp. Чаще всего общение происходит в WhatsApp, либо в Телеграме. Все ссылочки есть в описании видео. Отвечу и по цене. Не то чтобы я скрываю как-то свою цену, да, просто она с течением времени может немножко меняться, варьироваться в зависимости от спроса. Если много народу спрашивают, я, конечно, цену сбрасываю. Либо там наоборот, ну, в общем, регулирую как-то, чтобы давать себе возможность все-таки нормально записывать лекции, чтобы это у меня, лекции все-таки у меня в приоритете. Хорошо. Ну что, поехали, да, по шестеркам. Немножечко напомню, кто забыл, кто, может быть, не видел, посмотрите предыдущие лекции по двойкам, тройкам, пятеркам, по четверкам. И там отчетливо видно какое-то развитие, можно сказать, да? Так, немножко добавим звука, давайте. Там отчетливо видно какое-то развитие, ощущение движения по этим самым младшим арканам.
Если у нас в общем и целом сначала рассматривалась стихия в тузах, да, мы с вами говорили в большой двухчасовой лекции о стихиях. Собственно, туз — это отображение самой стихии в общем и целом, что она дает, какое ощущение она дает, в какую сторону нужно смотреть. Двойка — это некая двойственность в ощущениях этой стихии, да, была одна форма, получилась вторая. Было одно желание, тут мы чувствуем, что есть желание другого человека, либо ваше желание меняется, вы начинаете планировать какие-то уже другие действия, да. По двойке мечей мы с вами чувствуем двойственность взглядов, двойственность мнений, двойственность мыслей, либо способа действия. И, соответственно, по двойке кубков мы с вами чувствуем эмоции другого человека, понимаем, что мы взаимодействуем с этим человеком на каком-то личном эмоциональном уровне. По тройкам идет взаимодействие двух этих сторон, появляется что-то третье, какой-то результат. Да? Воздействие двух сторон стихии порождает какое-то третье явление. Из взаимодействия людей появляется что-то третье, какой-то результат. Собственно, тройка — работа в команде, какая-то иерархия, каждый занимается своим делом. В общем, все это подробно в троечках. Тройка жезлов — это, скажем так, умение найти общее желание, договориться, сторговаться. Это взаимодействие двух желаний человека. Взаимодействие двух точек зрения порождает некие либо сомнения, либо новые мысли, к которым хочется не хочется, а надо идти. Напомню, что карты Таро, они рисуются так несколько сконцентрированно, сгущенно, поэтому временами вот в отображении карт Уэйт так прям нагнетал, скажем так, ощущения. Тройка кубков — взаимодействие эмоций. Там, где ваши эмоции увеличиваются, скажем так, расцветают, если они взаимодействуют с эмоциями другого человека. Ну, вы помните, да? Если все радуются на свадьбе, то и вам становится как-то веселее, радостнее. Вместе с другими людьми как-то разделять эмоции других людей всегда интересно, всегда приятно, всегда ведет к увеличению эмоций, собственно, ваших. По четверкам пробежимся. Это вот ощущение некого стабильного результата, стабильного ощущения, физического, можно сказать, либо результата материального. Да? Заработали вы 1000 евро в месяц, условно говоря, и продолжаете каждый месяц зарабатывать одну и ту же примерно фиксированную сумму, из которой не хотите пока уходить. Надо сохранить это ощущение. Четверка пентаклей. Четверка жезлов — то же самое. Сохранение желания, которое для вас является правильным. Взаимодействие повторяется, по четверке ощущается некая цикличность, повторяемость одного и того же желания. Стабильность желания, да, вы даете какое-то обещание. Я буду хотеть с тобой жить вечно, да. Собственно, в этом и заключается смысл клятвы, которую человек дает в браке. По четверке жезлов умение несколько раз прокрутить одну и ту же мысль в голове, да, стабильно ее поставить себе на службу, умение пользоваться ей, скажем так. По четверке эмоций то же самое происходит с эмоциями. Вы понимаете, что это уже испытанные вами эмоции, уже, скажем так, прокрученные через себя. И если эмоция вам нравится по прямому положению, вы повторяете ее снова и снова, эту самую эмоцию. Само собой, что если эмоция не очень приятная, карта переворачивается, выпадает в негативном значении, это значит, что это не очень приятная эмоция, которую вы, может быть, и хотели бы забыть, но не получается. Да? Испытываете снова и снова эту эмоцию. Как это? Никак не можете закрыть гештальт. Пятерки, предмет прошлой лекции, это движение вперед. Из какой-то относительной стабильности четверок мы наконец начинаем движение вперед. Для Земли это достаточно критичное и сложное ощущение, поэтому карта нарисована прям так негативно. Но в принципе все пятерки говорят о движении, о некоем беспокойстве, о некой необходимости действовать. Поэтому они как бы считаются в картах Таро такими негативными картами, хотя ничего негативного в них нет. Надо работать, да, порой не хочется, порой чувствую, что другие люди своими желаниями, вот как по пятерке жезлов, заглушают ваш голос, заглушают ваше желание, но нужно отстаивать свои желания, да, бороться вот в этом хоре голосов, как-то поднимать свой голос все выше и выше и выше, заявлять о своих желаниях.
По пятерке мечей, когда мы хорошо подумали, поняли, что нам нужно делать, мы по пятерке действуем. И, конечно, побеждаем, да. Опять же, если карта прямая, положительная, тогда мы побеждаем. В любом случае, это победа. По перевернутому значению, эта победа не приносит нам нужного удовлетворения. Более того, результат может являться негативным. Мы добились того, чего хотели, но поняли, что вот это желание нам не было нужно. Этот результат не такой радостный, как нам казалось в самом начале. По пятерке кубков эмоции меняются. Мы понимаем, мы с сожалением понимаем, что даже хорошая какая-то эмоция, она со временем как это притупляется, да, и уже не так ярка, не так радует глаз, не так радует сердце, поэтому нужно двигаться дальше. Нужно двигаться к новым эмоциям, к новым ощущениям. Мы видим какие-то минусы, негатив в нашей жизни. Никуда от этого уйти нельзя, никуда деться от этого нельзя, поэтому нужно просто-напросто с этим смириться и двигаться дальше. Скажем так, находить что-то хорошее в каждой ситуации. Вот кратенько содержание предыдущих 5 лекций. Да? Кому нужно подробно, по ссылочке в описании есть плейлисты по младшим арканам. Плейлист по младшим арканам. Шестерки. О чем говорят шестерки? И вот смотрите. Можно, конечно, руководствоваться в картах Таро алхимией, потому как там говорится о взаимодействии стихий. Можно руководствоваться в картах Таро кабалой, потому как, несомненно, намеки и определенные ощущения каббалистические в картах есть. Уэйт использовал это. Если мы посмотрим с вами на десятку пентаклей, мы с вами, в принципе, увидим древо сферот, да, цельность мира, ощущения, именно в том виде, в котором она представлена в Кабале. Это классическое древо сферот. Можно пользоваться. Я пользуюсь астрологией. Она лучше привязана к старшим арканам, скажем так, да? Но, конечно, и младшие арканы можно разделить по колесу зодиака, просто потому что зодиак отображает все, что происходит в нашем мире. Можно пользоваться нумерологией, потому как нумерология у нас, несомненно, может присутствовать в картах Таро, просто потому что циферки мы с вами видим, они есть. Они есть в наличии. Ряд из 10 младших арканов, несомненно, может быть использован с нумерологической точки зрения. Однако я не любитель нумерологии, я не высчитываю конечное какое-то число, не отнимаю от него 22, как у меня спрашивали в предыдущей лекции, да. Кстати, предыдущая лекция у нас связана с мифами и заблуждениями в Таро. Буквально в воскресенье мы ее с вами снимали, там вышло 2 с лишним часа. Интересная лекция, интересные вопросы заданы были, так что сходите, гляньте, если вы еще там не были. Интересная, забавная получилась лекция. Вот. Но, повторяюсь, нумерологией я не увлекаюсь. Я скорее рассматриваю карты Таро как алгоритм определенного развития, просто потому что Уэйт, конечно, рассматривал всю эту систему как определенное развитие какого-то понятия. И мы с вами видим, что если мы берем смысловой ряд десяток, 10 карт всего у нас, да, определенным образом это можно привязать к чему-то привычному в жизни человека. 10 пальцев, 2 руки, 2 стороны взаимодействия. Человек не только воспринимает все, что приходит из мира, но и воздействует на мир. Поэтому двойственность, дуальность, скажем так, всегда стоит учитывать. И вот мы с вами делим на 2 части эти младшие арканы. У нас пятерочка уже пройдена, это 1 рука. Это то, что человек может сделать в принципе сам в этом мире. Да? То, что он может взять от этого мира. Но когда мы понимаем, что вот сколько в руку влезло, столько влезло, да, мы ж не можем как бы заработать все деньги, съесть все торты мира, да, либо там какие-то вкусности. Есть другие люди, мы можем взаимодействовать с другими людьми, и постепенно, потихонечку мы переходим к пониманию того, что лучше всего взаимодействовать с другими людьми, да, как-то, как это сказать, сотрудничать. Вдвоем, втроем, впятером, как в русских народных, в украинских, белорусских поговорках есть такое выражение: гуртом и батьку бить легче, да?
То есть вместе мы сила, да, потому что мы банда. Мы можем что-то сделать, когда нас больше, мы можем сделать больше. Одна голова хорошо, две лучше. Ну и, в принципе, ряд этих поговорок вы знаете. Смысл шестерок заключается, смысл всех шестерок карт Таро заключается как раз в начале, в активном начале такого взаимодействия с другими людьми, не на конкурентной основе, как мы с вами видим в пятерке, допустим, а на основе взаимодействия, на основе того, что вы можете дать людям, помочь, либо просто провзаимодействовать с этими людьми, повлиять как-то на мир. В чем это заключается в логичном смысле? У нас с вами сколько влезло в одну руку, столько мы можем унести. То, что находится больше пятерок, выше пятерок, мы перекладываем в другую руку. Вот у нас 5 пальцев. Закончилась одна рука, вот у нас начинается вторая рука. Взаимодействие со второй стороной. Мы перекладываем что-то в другую руку. В свою, либо в чужую, неважно. Мы отдаем что-то на сторону. По шестерке пентаклей, что мы с вами видим за сценка? Богатый человек, отчетливо, явно богатый человек. У него красивая, многослойная, богатая одежда, отороченная мехом. Он явно не бедствует. Возможно, он купец, либо торговец, либо человек, который пытается вести счет своим деньгам хотя бы, да. И он, в принципе, может делиться этими деньгами с другими людьми. И он это делает. Причем, если по предыдущим картам мы пытались как-то грамотно вложить деньги, как-то взаимодействовать с другими людьми, скажем так, для того, чтобы произвести просто какой-то результат, мы там ради своей выгоды старались вообще-то, да, то тут в шестерке мы приходим к пониманию того, что делиться заработанным хорошо, помогать другим людям, взаимодействовать с другими людьми не ради выгоды, а ради помощи другому человеку, это есть хорошо. Что мы с вами видим на карте? Богатый человек делится своими деньгами с нищими, с бедными. Само собой, конечно, он не пытается на них заработать. Он просто дарит им эти деньги. В чем смысл этой карты? Помощь другим людям. В частности, финансовая, либо физическая по поводу здоровья. Все, что относится у нас к пентаклям, все это материальный мир в первую очередь. Все это взаимодействие в реальном мире. Мы можем поделиться тем, что у нас есть, просто потому, что мы испытываем в этом избыток. У нас есть, мы можем поделиться. Человек, который недостаточно заработал в своей жизни, он делиться не будет просто потому, что по предыдущей карте, по пятерке пентаклей, он все еще может испытывать некий страх при необходимости шевелить, как-то двигать свои средства, отдавать свои деньги. Правильная пятерка, конечно, говорит о том, что вкладывать свои деньги нужно смело, по-умному, тогда они вам принесут прибыль. Если вы избавились от страха перевернутой пятерки пентаклей, научились грамотно тратить деньги, то есть грамотно их вкладывать. Когда вы тратите деньги, вы вкладываете их либо в свое здоровье, либо в свой материальный мир, покупаете себе одежду, которая позволит вам быть с другими людьми наравне, взаимодействовать как-то, да, не замерзнуть хотя бы в этом самом, в снегопад. Когда вы понимаете, что вы не просто тратите деньги, а вкладываете их в свое будущее и начинаете делать это правильно, вы становитесь богатым человеком. Богатый человек это который? Это тот человек, который не боится тратить деньги. Просто отдавать им людям уже на какие-то благие дела. Он еще заработать может. Это как в этом самом, как в мультфильме в этом, да? У меня дядя, говорит, на гуталиновой фабрике работает. У него этого гуталину завались, вот и шлет кому ни попадя. А у человека, который мы видим на карте, вот он работает на денежной фабрике. Он зарабатывает деньги, он знает, как это сделать, поэтому может позволить себе потратить часть своих средств на помощь другим людям. Он не боится уже этой пятерки, он ее перерос, он понимает, что деньги, много денег, даже если ты много заработаешь, ты можешь передать эти деньги другому человеку, и ему тоже станет лучше.
Вот основной смысл этой карты. Взаимодействие с другими людьми на финансовом, материальном, каком-то реально жизненном уровне. Помощь другим людям. Без цели заработать себе. Тут человек перестал бояться тратить деньги. Ну, мол, что бояться, еще заработаю, да? Добрый день. Так, здравствуйте всем. Всем, кто приходит на эфир. Ага, здравствуйте, Ирина. Ученицы подходят, ученица Лилия. Здравствуйте, Лилия. Оповещение почему-то не сработало. Девушки, если у вас не срабатывает оповещение на YouTube, подписывайтесь на канал в Телеграме. Ссылочка есть в описании к этому видео. Да? И, соответственно, там я выкладываю, вот там я выложил сегодня ссылочку за 5 минут до начала эфира. Я выкладываю ссылки обычно на начало эфира. И вы в любом случае увидите, что начинается эфир, либо что вышло новое видео. Поэтому, если YouTube хулиганит, не хочет вам высылать оповещения, берите технику в свои руки, да, подписывайтесь на Telegram, и оповещения я лично вам буду высылать в группу. Хорошо, продолжаем. Собственно, по значениям этой карты. Прямое значение карты говорит о том, что человек рад поделиться с вами чем-то. Либо вы можете поделиться чем-то с другим человеком. Одолжить какую-то часть денег, без всяких процентов, допустим, да. Просто, нужна человеку помощь, просит он денег в долг. Можно на этом, конечно, заработать, если вы боитесь потерять деньги по пятерке пентаклей. По пятерке пентаклей, если вы даете человеку деньги в долг, вы боитесь их потерять и, собственно, наращиваете какие-то проценты. По шестерке пентаклей вы можете дать человеку деньги в долг, сказать, отдашь там, когда получится, да, и, никакие проценты не надо, сколько взял, столько отдашь. Вот, как-то так. По этой же карте можно просто дарить человеку деньги. На, держи. У меня вот тут есть, тебе поможет. Знаете, как чашку кофе купить человеку, который забыл бумажник. Да, что такого? Сложно, что ли? Вот, чашка кофе, в конце концов. На чашку кофе-то я себе заработаю в любом случае. Понимаете? Вот с такими мыслями человек по шестерке пентаклей может расстаться с каким-то количеством денег. Помочь как-то другому человеку. Не обязательно деньгами, но чаще всего эта карта говорит, конечно, по поводу денег. Однако тут есть разумный подход к тому, как это нужно делать. Мы с вами видим весы в руке у этого человека. Они не просто так у него нарисованы. Уэйт вообще мало что рисовал просто так. Я, конечно, не знаю всего по этим картам, но о большей части любой разумный человек может догадаться. Например, символ весов — это символ справедливости, конечно же. Да? Он присутствует и в старшем аркане справедливость или правосудие. Вот. И, конечно, нужно разумно рассчитывать свои траты. Иначе ты раздашь все деньги малоимущим, да, сам останешься ни с чем. Перевернутое значение карты может говорить о том, что человек действует неразумно. Человек по-прежнему помогает, как и по прямой карте, это помощь другому человеку, но по перевернутой карте эта помощь, скажем так, работает в минус. Вы либо расхолаживаете этого человека, и он начинает у вас требовать опять помощи, либо сами слишком увлекаетесь этой помощью, забываете о своей собственной жизни, да. Вот тут очень похоже на то, как по перевернутой шестерке пентаклей сердобольные старушки могут отдавать большую часть своей скудной пенсии на кошачий либо собачий корм, которым они подкармливают бродячих животных, допустим, да. Часто сами не доедают, но подкармливают других из-за своей сердобольности. Вот тогда эта карта переворачивается. Человек забывает, человек теряет баланс в своей жизни по перевернутой карте. По прямой он этот баланс соблюдает, он понимает, что большие деньги нищему давать нельзя, иначе он сопьется. Более того, маленькие деньги нужны нищему человеку просто потому, что что ж с ним поделать, да, учиться он не хочет, работать он не хочет, документы исправить себе новые сделать он не хочет, пойти в приют как-то попросить поискать работу он не хочет, что ж поделать.
Дурак дураком, да, но есть-то ему нужно, вне зависимости от того, дурак он или нет. И от вас зависит, как там дальше будет развиваться его жизнь. Поддержать хотя бы малой копеечкой нужно. Но если вы видите, что человек собирает себе на очередную бутылку, я думаю, что поступать нужно справедливо, и это нужно учитывать по этой карте опять же. В общем, по этой карте идет, как правило, помощь другому человеку. Неважно, деньгами, одеждой, питанием, чашку кофе вы кому-то купили, кто забыл бумажник дома, одолжили денег без всяких процентов, либо там какую-то маленькую сумму, скажешь, отдашь потом, да, как-нибудь. Вот. Как-то так. Вопрос, да, в чатике. Это не те, кто брел в пятерке, а теперь решил попросить унизиться. Но если вы так воспринимаете развитие, я развитие воспринимаю так, что человек может стать нищим, если будет слишком бояться тратить деньги, либо будет слишком сильно их тратить. По пятерке в любом случае идет движение средств. Оно должно быть грамотным. Если оно будет неграмотным, человек разорится и станет нищим. Это перевернутая пятерка. Это те, кто брел в перевернутой пятерке. По прямой пятерке человек помнит, что как бы если я буду много тратить, так можно и по миру пойти. И по прямой пятерке, делая выводы из жизни других людей, тех же самых нищих, он совершает правильные выводы, да, и наоборот начинает правильно вкладывать деньги в своей жизни. И становится вот тем богатым человеком, который теперь этим бедным, нищим может помочь. Понимаете? Вот как-то так. Но по шестерке вот боязнь по миру пойти у вас уже исчезает от того, что вы знаете, вы уже богатый человек, вы уверены в этой жизни человек, вы знаете, что я в любом случае заработаю. Поэтому могу как бы дать деньги и бедным. Вот. Окей, хорошо. Что у нас еще по этой карте идет? Помните вот это вот? Почему важно соблюдать баланс в финансовых операциях? Потому что, смотрите, по этому балансу вы понимаете, на что идут ваши деньги. Когда вы взвешиваете деньги, это взвешенное решение, скажем так, если уж брать такой смысл, да, этих весов. И можно сказать, что к этой карте хорошо прикладывается, помните, история, да, о том, как нищий ходил на рыбный рынок. Один раз нищий пришел, ему дали рыбу. Пожалели, дали рыбу, он ее скушал. На следующий день пришел опять, да, дали рыбу. Почему нет, да? Пришел еще раз, дайте еще, пожалуйста. Ему дали еще. Ну что, мы еще наловим себе рыбы, да? Но если человека слишком разбаловать этим, он начнет ходить на этот рыбный рынок как на работу. И потихонечку уже начнет считать, что ему должны вообще-то. Что, каждый день давали, что теперь что ли не хотите? По правильной шестерке помощь оказывать нужно людям, которые на самом деле нуждаются в помощи. А если вы видите, что человек как бы здоров, силен, может заработать, нужно дать ему возможность заработать. Нужно дать ему удочку и сказать: море там, либо река, рыба ловится там. Вот. Поэтому важно по прямой шестерке давать человеку не просто деньги, а то, что ему на самом деле необходимо. Кому-то в самом деле нужна какая-то денежка небольшая, а кому-то нужна материальная помощь в другом виде. В каком-то, скажем так, поддержка по работе. Да. В принципе, по прямой шестерке вы делитесь с другим человеком чем-то материальным, чем-то тем, что может наладить ему свою материальную жизнь, заработать деньги. По прямой шестерке вы можете одолжить другому человеку, я не знаю, ноутбук поработать, да, зная, что он вам его вернет. Это гораздо лучше, чем просто дать деньги. С помощью ноутбука, да, человек, допустим, денег заработает себе больше, чем просто с помощью там какой-то небольшой суммы. Он просто проест эти деньги, а вот с помощью там чего-то более серьезного он может, скажем так, заработать себе на жизнь. Можно сказать, что шестерка — это спонсорство и меценатство. Смотрите, я бы разделял эти понятия: спонсорство и меценатство. Спонсорство — это когда вы помогаете другому человеку заработать. Да? Вы вкладываете в него определенные деньги. Это скорее больше похоже на пятерку. Почему?
Потому что вы рискуете. Вы боитесь временами потерять деньги. Спонсор, он не просто так отдает деньги. Он вкладывает деньги там в рекламу, да, в виде спонсорства. Он вкладывает в стартап какие-то деньги, да, это всегда пятерка. Это движение средств. Вы просчитываете там риски, да, или нет. По шестерке вы отдаете деньги, когда хотите просто помочь. Вот это уже меценатство. Вот это уже, скажем так, движение денег не с целью заработать, а с целью помочь другим людям. С целью взаимодействовать с другими людьми уже с позиции отдавать. Напомню, что по первым 5 младшим арканам мы берем себе, мы стараемся для себя. В шестерке мы потихонечку меняем точку зрения, переворачиваемся в другую сторону и начинаем отдавать что-то людям. Учимся помогать, скажем так, а не просто корыстно просчитывать, как нам взаимодействовать с другими людьми. Вот. Тут вы миру начинаете отдавать то, что можете отдавать. В отношениях шестерка пентаклей звучит, спасибо за вопрос, в отношениях шестерка пентаклей звучит скорее как, смотрите, чаще всего, если это личные отношения, пентакли это какие-то физические отношения, сексуальные, вероятнее всего. Это когда вам, допустим, не очень хочется секса, да, а вот вашему партнеру прям очень хочется. И вы думаете, ну ладно, позволю ему, да, разочек воспользоваться ситуацией, да, от меня не убудет, да, вот, а ему тоже будет хорошо. Ну, ему же нужнее, видно, да. Тут входит в силу такая теория накопления, как бы, да, этого секса. Ну, это в шутку, как бы, но тем не менее. Есть такая теория, что у женщины секса много, а у мужчины секса мало. Поэтому мужчины всегда больше хотят вот именно каких-то половых взаимоотношений. Потому что у них нехватка этого самого секса. И они все время ищут, где бы у кого вот урвать этого взаимодействия физического. Вот. А у женщины как бы этого в избытке хватает, накоплено. Да? И она решает, кому вот выделить немножечко взаимодействия этого сексуального. Да? Поэтому существует по шестерке пентаклей, ну, конечно, это не так окрашено в такие вот прямо оттенки физические, да, но тем не менее, по шестерке пентаклей вы с партнером делитесь тем, что принадлежит вам, своим телом, да, немножечко даете ему воспользоваться ситуацией, мол, у меня этого секса хватает, на, держи, отдашь потом как-нибудь, да, вот, как-то так. Ну, шутка шуткой, но тем не менее, тут всегда идет ощущение, что вы помогаете другому человеку. То же самое с финансами, но личное скорее тут вот лежит в такой сфере. Да. Поделиться чем-то физическим, чем-то материальным. По перевернутой карте тут есть такая тема, знаете, это не миф, но существует такое. Секс из жалости, как бы, да, что вот мужчина так старается, так ухаживает, и даже как-то неловко отказывать ему как это, в интимном контакте, да, вот, мол, как бы он и в ресторан сводил тебя, и то, и все, и ухаживал, и человек вроде хороший, особого желания нет с ним переспать. Но, тем не менее, как-то вот ситуация к этому способствует. Он прям хочет, ему очень надо. Ну, ладно, окей, человек вроде хороший, почему бы не поделиться тем, что у меня есть в запасе. Шутка шуткой, но вот ощущение, я думаю, вы понимаете, о чем речь идет. Что-то такое вот в этом может быть. Окей. Если отношения такие личные, скорее семейные, да, как между там родителями и детьми, тогда тут речь все-таки больше о материальном мире, скорее о деньгах, о ресурсах. Вот что-то материальное, что можно из руки в руку переложить, отдать, попользоваться. То есть свои собственные силы, свое время, свой ресурс вы можете давать человеку. Пентакли — это еще и время, те возможности, которые вы могли бы реализовать, если бы вот воспользовались этим временем, допустим. Поэтому тут можно сказать, что вообще пентакли — это ресурс.
В отношениях ресурс — это, конечно, сексуальная база. Но и еще и свое время, свои силы, свое здоровье, скажем так. Свой опыт. Этим тоже можно делиться. Это тоже работает. Это так. Самое главное, вот по прямой шестерке рассчитывать все это дело. По перевернутой шестерке очень легко навредить человеку такой помощью. А если для мужчины выпадает шестерка пентаклей, то он делится. Ну, опять же, это скорее ресурсы. Да? Ресурс. Просто поймите, прикиньте, что в отношениях между вами и вашим мужчиной является ресурсом. Вот, и там все становится на свои места. У мужчины это часто его силы, его возможность заработать деньги, поделиться с вами там каким-то подарком. Это просто, когда вы делаете подарок некий из благих побуждений. По шестерке пентаклей, по правильной шестерке пентаклей, мужчина делает подарок, мужчина проявляет щедрость не потому, что он хочет что-то за это взамен получить, а просто потому, что он, ну, вот такой, он чувствует, что это не помешало бы партнерше, да, какой-нибудь там колечко с бриллиантиком, что-нибудь такое скромненькое, да, вот. Физической активностью. Ну вот физической активностью тоже делится, да. Бежит, едет к вам менять вам пробитое колесо на вашем авто, если вы сами не в силах это сделать. Мужчина приезжает, расстроенный, оторвали его от работы, но он приезжает, помогает, он понимает, что нужно. У него этой физической силы, активности и жизненного опыта в смене пробитых колес у него больше, чем у вас. Поэтому он делится с вами этим своим ресурсом. Как-то так. По перевернуто это могут быть зависимые отношения? Да, могут быть, если один человек, вот так вот, как я вам говорил уже о рыбном рынке, приводил пример, что вот, да, человек как-то пристрастился к тому, чтобы ему все время помогали, и вот он начинает уже практически садиться на шею, требовать этой помощи. Что это такое? Ты мне помогал вчера, да, а сегодня помогать не хочешь. Я уже привыкла к этому. Или привык, да. Вот. То же самое и с сексом может быть, да. Мужчина начинает удивляться. А что, ты не можешь переспать со мной? Что такого? Что, тебе сложно, что ли? Тебе же для этого делать ничего и не надо, да. Я все буду делать. Тоже такое, понимаете, может быть зависимость от этого. Как узнать, на каком месте вопрошающий, меценат или попрошайка? От ситуации зависит, опять же. И нельзя упускать из внимания того, что картами Таро мы не столько и не только понимаем ситуацию, сколько угадываем. Тут уже ваша интуиция должна вам подсказывать. Да, это речь об попрошайничестве, либо человек хочет помочь. Но обычно, скажем так, шестерка говорит о помощи, которая идет от того, кто имеет возможность помогать, к тому, кто нуждается в этой помощи. Вот. Там по ситуации обычно видно. Мужчина может позвонить, но не звонит, женщина сидит, ждет, страдает. Соответственно, если карта выпадает на мужчину, то он может позвонить, и скорее всего он будет звонить, но не с целью что-то с этого поиметь, а с целью как-то, должен поддержать женщину, да, в ее желаниях. Зная, что женщине нужен этот звонок, он может как бы делиться своим временем на этот разговор, свое время уделить. Как-то так. Более подробно практические значения раскладов мы разбираем в обучении, в работе, собственно, в группах, уже вот этих вот моих учебных группах. Так, вот. Хорошо. Ну что, двигаемся дальше. Шестерка жезлов. Как теперь у нас на шестерке жезлов проигрывается тема взаимодействия с другими людьми? Вы что-то даете, отдаете, чем-то делитесь с другими людьми, как-то взаимодействуете, как-то на них производите воздействие. Если по шестерке пентаклей вы производите на их воздействие своим опытом, своими финансами, своим ресурсом, временем, силами, здоровьем жертвуете, да, ради того, чтобы человеку помочь, отдаете ему частичку как бы своего условного здоровья, сил,
то по шестерке жезлов у нас начинает включаться в работу огненная стихия. Жезлы — это огонь, это социум, это взаимодействие, в первую очередь, желаний человека. Любая политика у нас проходит по теме торговли желаниями людей. Я думаю, что вы знаете, да? Любой социум опирается на взаимодействие желаний разных людей, кто и как воздействует на желание другого человека. Если по предыдущей карте, по пятерке жезлов, мы с вами, скажем так, чувствовали, что мы находимся как раз вот в этой суете-сует, да, когда нужно брать свое желание и вбрасывать его вот в это кипящее озеро людских желаний, бороться с другими людьми, взаимодействовать как-то с другими людьми ради себя, конкуренция, неважно, положительная либо отрицательная, по прямой либо по перевернутой карте. Напомню, что пятерка жезлов — это еще и конкуренция с другими людьми. И она может быть продуктивной по прямой пятерке жезлов, либо она может быть перевернутой, негативной, когда вы воюете прям со своим противником, и это не приносит ни вам, ни ему никаких дивидендов, только забирает ваши силы. Да? Но в пятерке вы конкурируете с партнером ради того, чтобы заработать себе какие-то социальные очки, какой-то социальный рейтинг, как-то добиться осуществления своих желаний в первую очередь. Тут не идет речь о желаниях партнера. Тут мы взаимодействуем с партнером, да, боремся с желаниями партнера, чтобы добиться для себя чего-то хорошего, полезного. Тут мы спорим со своим партнером по бизнесу, потому что считаем, что наша точка зрения более правильная, наше желание более разумное, чем его желание, да? Мы не ругаемся, мы конструктивно с ним дискутируем, чтобы развить совместно наш бизнес и себе потом с этого поиметь какие-то дивиденды. А вот по шестерке жезлов все внимание обращено на человека, который уже победил вот в этой предыдущей битве, да? То же самое, как мы боялись по пятерке пентаклей, мы боялись с вами потерять деньги, так и мы можем бояться проиграть по пятерке жезлов. И это мотивирует нас к тому, чтобы вкладывать максимум усилий в свои желания, в достижение своих планов. По шестерке мы с вами чувствуем, что окей, мы по пятерочке правильно вложили деньги по миру, не пошли, сделали правильные выводы из истории разорения других людей. Правильно вложили деньги, развились до шестерки, стали богатыми людьми, теперь можем помогать своим ресурсам другим людям. По шестерке жезлов точно та же история происходит с желаниями. Мы отстояли свое желание, мы поняли, что наше желание самое крутое. Мы добились какого-то успеха по пятерке жезлов. И теперь по шестерке мы демонстрируем свой триумф. Демонстрируем свою победу. Зачем? С какой целью? Зачем нам это нужно? Жезлы — это такая достаточно эгоистичная тема, да? Практически по всем картам у нас проходит ощущение того, что мы думаем о своих желаниях, мы развиваем свои желания, мы отстаиваем свою точку зрения, делаем свою работу, вкладываем по максимуму свою энергию. И вот когда вы отстаиваете свое желание и понимаете, что вы в чем-то круче, чем другие люди, да, вы начинаете демонстрировать другим людям умение отстоять свою, ну не то чтобы свою точку зрения, умение побеждать, умение добиваться желаемого. Зачем? Чтобы люди вас начали уважать. По шестерке жезлов вы становитесь уважаемым человеком, к которому обращаются за советом. Вот скажите, я хочу добиться того-то, того-то, как мне добиться этого? У кого вы будете спрашивать это? У того, кто уже добился, у того, кто уже зарекомендовал себя в чем-то. И правильно по шестерке жезлов не скрывать эту информацию, а показывать всем, как я добился успеха, да? Моя история успеха, да, вот это видео на YouTube, допустим, условное. Зачем это нужно? Чтобы помочь другим людям подтянуть их до своего уровня.
тут вы уже не боитесь, что с вашим желанием сделают что-то нехорошее, спустят его в унитаз, да, и запакуют сверху своими желаниями. Тут вы понимаете, что если вы поняли по 5 жезлов, как взаимодействовать с другими людьми в сфере этих желаний, в сфере социума, то вы сможете добиться своего в любой ситуации. Вы сможете победить и завтра, и послезавтра. То есть получается точно та же история, что и с деньгами, да? Если вы сначала боялись потерять деньги, потом научились их зарабатывать до такой меры степени, что можете даже ими делиться, то по 5 жезлов вы сначала взаимодействуете с другими людьми, чтобы отстоять свои желания, а потом уже смело делитесь этим желанием. Смотрите, вот я захотел и сделал, да? Вот вы тоже можете так сделать, вы тоже можете подняться до моих высот. Почему человек на 6 жезлов не боится помогать другим людям, не боится давать советы, не боится, скажем так, делиться информацией, допустим, о том, как он добился таких высот? Потому что по огню, по правильному пониманию огня, пока другие люди будут подниматься до ваших высот, вы уже знаете, как это делается, и подниметесь еще выше. Ну, это та же история, что и с деньгами. Если вы знаете, как их зарабатывать, вы не боитесь, что другие люди становятся богаче. Потому как вы тоже зарабатываете. Пока они стали чуть богаче, вы стали еще богаче. То же самое и с желаниями. Пока люди учатся взаимодействовать с другими людьми, вы уже умеете это делать и уже как бы можете давать им какие-то советы. 6 жезлов — это уважаемый человек, который чего-то добился, и к нему можно прислушаться. По перевернутой карте важно не загордиться, важно не делать фокусировку внимания, чрезмерно уходящие в ваши собственные желания. Почему? Потому что мы все-таки работаем с желаниями других людей. Мы говорим о своем желании и не должны забывать о том, что ваш путь — это ваш путь, а путь других людей — это путь других людей. И вот у них это может быть немножко по-другому. Вы как бы просто на примере своего жизненного опыта показываете другим людям, как добиваться успеха, как стать триумфатором. Он поднимает эту палку, он не прячет ее. Он с гордостью и с честью говорит: вот смотрите, какой я молодец. Купил себе красный Феррари. Почему? Потому что знаю, как захотеть заработать много денег, как добиться успеха. Ну вот. И вы знаете, что если люди признают вас успешным человеком, с вами заключаются более выгодные контракты. Вас начинают уважать. Вы становитесь знаменитым, известным, и деньги начинают зарабатываться как-то сами по себе. И ваши желания начинают расти, но вы постоянно идете к этим желаниям. Ничего страшного в этом нет. Но по перевернутой 6 жезлов очень легко впасть в такое самомнение, возвеличить себя, забыть о том, что у других людей есть свои желания, и говорить только о том, как вы добились. Вот какой я молодец, я правильно сделал, поэтому если вы будете делать точно так, как я, вы сможете добиться того же. Ничего подобного. Нужно делиться своей историей, не забывая о том, что это ваша история. У других людей другие жизненные условия, да, другие ситуации, и как бы они могут брать вашу историю как пример, но не как инструкцию, понимаете? Поэтому важно не забывать о том, что, допустим, ваше видение Таро может отличаться от моего. И все, что я рассказываю, основано на моем опыте. Это моя точка зрения. Я не говорю, что я идеально и правильно объясняю карты Таро. Я говорю о том, что вот у меня это хорошо работает вот таким образом. А вы уже там дальше смотрите, прислушиваться к моим советам или нет. Как-то так. Вот по 6 жезлов складывается ощущение, что это победитель в предшествующей карте, тот, кто отличался от всех. И одежка другая, жезл без листиков. И теперь он на коне. Может быть, в этом есть доля истины. Действительно, там он отличается как-то от других людей. Тут мы с вами можем сделать выводы, что, возможно, Уэйд и Мэри Колман Смит, или Памела Колман Смит, я все время путаю вот имена, с именами сложно у меня. Памела Колман Смит, возможно,
Возможно, они просто забыли тут эти листики нарисовать. Это может быть ошибка художника. Возможно, это в самом деле намек на то, чтобы победить в битве одинаковых желаний, да, нужно отличаться в чем-то, иметь свое собственное желание, свое собственное мнение. Тогда, возможно, да, возможно, это вот тот самый товарищ, который победил. Но если бы это прям был такой, ну, возможно, это намек. Если бы они хотели указать на это, то я думаю, что одежда была бы один в один. И была бы желтая рубашка с красной накидкой. И сапоги были бы того же цвета, и шапки не было бы. Но, с другой стороны, тут это уже такое, знаете, загадки-загадки. Как бы спросить у автора мы уже не можем. Но, как предположение, это достаточно интересное, просто потому, что имеет под собой какую-то основу. Но опять же, смотрите, да, там не только у него нет листиков на этих жезлах, у соседей тоже. Вот. Так что это такое, нельзя сказать с уверенностью. Карта Триумфатор, который вышел из кризиса пятерки жезлов, из борьбы победителем. Да, он победил, поэтому он может теперь всем другим людям смело говорить о своем желании. Видите, я захотел сделать так, не так, как вы говорили. Не следовал вашим желаниям, а следовал своему желанию. И вот оно было правильно. Вот смотрите, какое я принял правильное, верное решение, какой я молодец. Делай, как я, да, и приятель, посмотри на меня, делай, как я. Здравствуйте всем. Здравствуйте всем, кто подходит на прямой эфир. В отношениях шестерка жезлов — это завоевать вас? Скажем так, в отношениях шестерка жезлов — это ощущение, что тебя уважают скорее, да? Тут карта может проявляться как? Чувство собственного достоинства. Что такое чувство собственного достоинства? Это когда вы понимаете, что ваши желания тоже имеют вес, тоже важны. Более того, они порой выходят на передний план. И чувство собственного достоинства — это понимание того, что ваши желания для вас в вашей жизни важнее, чем желания другого человека. Но достоинство, оно состоит еще и в том, чтобы уважать желания других людей. И тут этот триумфатор, он не едет по головам, он не плюет на желания других людей. Он уважает эти желания других людей, но говорит, что вот, если ты хочешь сделать что-то так хорошо, как я, смотри, пожалуйста, как я это делаю. Это умение дать совет, это умение поделиться с человеком своим желанием. Поделиться с человеком своим опытом, можно сказать, да. Как добиться того, чего хочешь. Это желание замотивировать другого человека. Это когда вы видите, что ваш партнер чего-то не хочет, да, вы начинаете его убеждать в чем-то. Начинаете ему говорить, ну понимаешь, я считаю, что это правильно, потому как вот у меня получилось что-то, вот смотри. Ты можешь ко мне прислушаться, я могу тебя переубедить именно потому, что, ну вот, мое желание более важно в данной ситуации. На это нужно право иметь. В любом случае, по всем шестеркам у нас идет взаимодействие с другим человеком ради другого человека. По шестерке жезлов в отношениях вы делитесь своим желанием с вашим партнером, чтобы подтянуть его как бы до своего победоносного уровня, чтобы помочь ему как-то. Вы делитесь своей энергией, вы делитесь своей мотивацией. Вот. Вы убеждаете человека в том, что ваши желания помогут и ему тоже. Например, если вам хочется суши, да, а вашему партнеру хочется пиццы, можно, конечно, по пятерке жезлов доказывать друг дружке, что пицца вкуснее, либо суши вкуснее, да. Но если вы, допустим, добились каких-то результатов в деле поддержания своей стройной фигуры тем, что как бы предпочитаете азиатскую пищу, пицца, да, пицца-то она как бы больше полнит, скажем так. А вот какая-то японская кухня, она поддерживает человека стройным более или менее. И вы понимаете, что вы добились каких-то успехов в выборе диеты, правильной в выборе меню. Вы начинаете переубеждать по шестерке вашего партнера, показывать ему свое желание. Вот смотри, я хочу быть стройной, поэтому я заказываю суши.
Вот. А ты заказываешь пиццу, ты что, ты хочешь быть толстым? Давай лучше ты вот смотри на то, как я поддерживаю свой жизненный уровень, да, в плане здоровья. И вот следуй моему совету, следуй моим желаниям. Мое желание хорошее, оно побеждает, оно более правильное в жизни. Вот умение смотивировать другого человека, показать ему свои желания. В сексе это может выражаться в попытке сподвигнуть человека на какие-то действия. Да? Допустим, у вас есть желание заняться сексом вечером, а партнер у вас такой какой-то вялый, говорит, я на работе устал и вообще я хочу пива и спать. Ну вот. По шестерке жезлов вы можете поделиться с ним своей энергией. Вы можете сделать что-то, ну не то чтобы сделать за него, но, скажем так, поиграть с его желаниями, показывая свое. Вы можете замотивировать его, продемонстрировав отчетливо и ясно свое желание заняться этим самым интересным делом. Вот. И мало-помалу человек, ваш партнер, видя ваше желание отчетливое и явное, вот оно прям стоит тут и как бы распахивает халат, да, это желание. Появляется желание и у вашего партнера, он думает, а действительно, такой избыток энергии, если с ним делятся, почему бы не испить из этого источника энергии, скажем так. То есть вы подпитываете другого человека своими желаниями, мотивируете его на дальнейшее свершение. Помогайте как бы найти этот вот источник энергии. Как-то так. Добрый день, Роман. Конь символизирует движение. Добрый день, Надежда. Ну, смотрите. Тут все очень интересно. С символикой животных в картах Таро, да и вообще символикой животных все очень интересно. Во-первых, конь символизирует, ну вообще все животные, это наше животное стремление, да, это наше животное врожденное чувство что-то делать. Вот, во-первых, конь белый, то есть это положительные мотивы, побуждения. Это вот если мы берем старшие арканы, да, черный сфинкс, белый сфинкс. Черный сфинкс это наши нехорошие желания, да, эгоистичные. Белый это такой скорее альтруистичное желание. Ну, вы сами понимаете, белая сторона, светлая сторона, темная сторона. То есть светлый конь это наши благие побуждения. Мы возвышаемся над другими людьми не с целью, чтобы нас как бы на руках носили, да, чтобы нас уважали, и вот как в этом самом фильме, да, Кинзадза. Вот, купим себе планету, будем сверху сидеть, перед нами все будут кланяться, делать нам да, а мы будем на них сверху сидеть и плевать. Зачем же на них плевать? Ну как зачем? Удовольствие получать? Какое же в этом удовольствие? Молодой еще, да? Вот это был бы черный конь. Ради себя. Возвышаться над другими людьми для того, чтобы добиться самому. Конечно, в каждом жезле есть эгоцентричность определенная и желание себе получить что-то хорошее. Но наши мотивы, которые несут нас вперед и помогают нам что-то делать, добиться того, чего мы сами не можем, вот это намек на этого, на коня, на эту лошадь. Они белые, они благие, альтруистичные. Мы делимся своим желанием, мотивируем других людей, чтобы другим людям тоже было хорошо. Точно так же, как мы делимся своим ресурсом, своим опытом, своими деньгами, силами, временем с другими людьми, у которых нет этого ресурса. Вот вы умеете работать со своими желаниями. Но вы мало того, что показываете другим свою мотивацию, вы еще и других людей за собой подтягиваете. По шестерке пентаклей идет работа коучей, допустим, да, умение смотивировать человека. Давай, у тебя все получится, как в том анекдоте, да. Как это? Я не справлюсь. Больше уверенности. Я уверен, что я не справлюсь, да. Ну, шутка шуткой, как бы, да? Но, тем не менее, перевернутая шестерка жезлов говорит о том, что вы думаете о себе. Да, вы несколько эгоистично смотрите на ситуацию. Вы упиваетесь вот этим превосходством над другими людьми, начинаете им указывать, что и как делать. Неважно, просят вас об этом или нет. Вы начинаете вести себя как, скажем так, зазнавшаяся эстрадная звезда. Вот. Как это? Чувство собственной важности.
Да, ЧСВ, то самое. Вот это перевернутое значение карт. Я думаю, что тут особо как бы распинаться не надо, да, чтобы вы поняли, что человек, который говорит о своем желании, очень может легко забыть о чужих желаниях. Вот. И вот это опасность перевернутой шестерки. Человек начинает мотивировать других людей, не понимая, что им это не надо вообще. Человек говорит о своем желании, не обращая внимания, хотят ли его вообще слушать. Да? Вот. Тут можно нарваться и на обиду. Добрый день, здравствуйте всем, кто приходит на эфир. Привет из Одессы. О, Одессе привет. Я наконец-то запомнил, как правильно произносить. Одесса или Одесса. Почитал ютубчик, почитал интернет и пришел к выводу, что Одесса правильно. Поправьте меня, если я не прав. Флорида не спит. Привет, Флориде. Доброе утро. Ну, это у вас утро. Ну, у нас тоже утро. Не, у нас утро, у вас-то там не утро, наверное, да? Вопрос. У коня на ленте шеи это бубны нарисованы? Да кто же их знает? Дело в том, что тут сложно сказать, имеется ли некий смысл в настолько мелкой символике. Хотела ли Мэри Колман Смит этим что-то... Памела Колман Смит. Я постоянно забываю. Мне почему-то вот она Мари. Ну ладно. Памела Колман Смит что-то этим сказать. Специально ли Уэйт это рисовал? Сложно сказать. Вот. Возможно, это намек на какие-то огненные язычки, да, как вот солнце, да, идет. Ну, в общем, тут сложно сказать. Опять же, мне, допустим, тоже доподлинно неизвестно, что значит рисунок, символика, вот шахматный этот рисунок, да, шашечки эти вот. Он же не таксист, в конце концов. В общем, сложно сказать. Такие вот детали, нюансы. Ну, вот я знаю, что здесь, допустим, да, красная белая роза — это намек на то, что желания разные и точки зрения разные. Желания двух разных групп людей могут быть абсолютно разными, могут вести к войне в каком-то случае. Да? Тут мы с вами видим два разных желания. Белая роза и красная роза. Опять же, намек на то, что вот есть белые цветы, благородные, побуждения какие-то высокодуховные. И есть красные, это наши физические желания, да, прикованные к нашему материальному миру. Потому что красная роза — это эмблема материального мира. А белая роза — это возвышенные духовные какие-то рассуждения. И важно в работе со своими желаниями понимать, к чему ведет вас это желание. К материальному успеху, либо к духовному развитию. Вот. Но таких деталей много, и вдаваться в них во все, не всегда хватает времени. Основной смысл карт, который позволяет нам начинать работу с гаданиями, собственно, с другими людьми, это вот, скажем так, умение показать свое желание другим людям, поделиться своей мотивацией с другими людьми. Жезлы чувствуют себя хорошо, когда приближаются к цели, когда лидируют, верховодят, главенствуют. Шестерка жезлов показывает, что я крут, я добился своего, посмотрите, какой я, признавайте меня. Да, но тут это вы не ради себя делаете. Тут это вы делаете уже ради других, чтобы замотивировать других людей собственным примером. Вот, вам от этого никакого толку нет, вот, но другим людям есть толк. И когда вы это понимаете, вы начинаете делать просто это для людей. Шахматный узор может намекать на партию в шахматы, где надо продумывать следующий ход, чтобы не проиграть и инвестиции. Хорошо. Хорошая точка зрения. Может быть, это такой намек. Хотя клетки, двухцветные клетки, да, в геральдике. Вот нужно глянуть, что там это в геральдике значит. Потому что явно намек на геральдические цвета. Надо загуглить, я уже давно не занимался геральдикой, надо освежить свои скудные знания по этому вопросу. Вот они, пятерка жезлов боролись, и в шестерке жезлов он получил за то, что боролся. Боролся за выздоровление, и вот выздоровел. Боролся за выгоду, и вот получил. Неважно, что выгода плюс или минус.
Ну, как вам сказать? Когда мы говорим о пятерке, мы в любом случае подразумеваем какую-то победу. Да, мы пытаемся победить. В шестерке, да, мы побеждаем, но вопрос в том, что мы делаем со своей победой. Просто сам факт чего-то наличия, ну, не говорит ни о чем. Та же самая пятерка мечей, да, у нас говорит о том, что мы, ну, как это сказать, мы победили, да. Другой вопрос, как эта победа будет отражаться на дальнейшей нашей жизни. В плюс либо в минус. Вот. По шестерке жезлов мы, конечно, победили, но мы что-то делаем уже с этой своей победой. Мы, ну, смотрите, если бы речь шла просто о том, что человек что-то добился и все на этом, да, у нас не было бы вот этих других людей на заднем плане. Были бы, может быть, просто жезлы, да? Может быть, это ваши жезлы, как в семерке жезлов, да? Это человек борется со своими желаниями, соблазнами. Можно было бы оставить эти фоновые 5 жезлов просто как фон. Если мы хотим обратить внимание просто на свое желание. Если мы хотим показать триумфатора, достаточно одного триумфатора. Но когда тут фигурируют люди, это взаимодействие этого триумфатора с этими людьми. Понимаете? Триумф — это признание вашей победы другими людьми. Вашей победы другими людьми. Признание. Понимаете? Люди вам рукоплещут, берут вас как пример, да, вы становитесь кумиром. И тут вопрос в том, как люди воспринимают ваши слова, ваш опыт. Как вы передаете им этот самый опыт. Шестерка не тешит свое самолюбие. Шестерка жезлов. Перевернутая, да. По перевернутой шестерке вы тот же самый триумфатор, только в негативе. Вы купаетесь в лучах славы. Говорите, да, хвалите меня, продолжайте меня. Вот. Я пытаюсь действовать вот на том же самом YouTube, да, по шестерке жезлов. Я добился какого-то опыта, я делюсь по шестерке пентаклей своим опытом. По шестерке жезлов я пытаюсь мотивировать других людей. Я говорю, давайте, девушки, мужчины, вперед, пробуйте, делайте, у вас получится. Смотрите, у меня получилось. Да, 10 лет проработал, накопил определенный опыт, могу и поделиться им, и замотивировать вас. По шестерке мечей я, конечно, могу вам сделать расклад. Если у вас это не получается. Это тоже взаимодействие с другим человеком, да? Но по жезлам я делюсь с вами мотивацией, своей энергией, да? Вот. И по перевернутой шестерке жезлов я читаю комменты. Пан Роман, вы самый лучший таролог, у вас самый-самый лучший канал, у вас все такие великолепные лекции. И я такой думаю, какой я молодец, какой я вообще великолепен, да, тут со всех сторон красив и прекрасен. Это перевернутая шестерка жезлов. Я очень быстро вспоминаю о том, что, как бы, ну, во-первых, я не самый лучший таролог, не самый красивый, прекрасный и великолепный лектор, да, не самый лучший опытный таролог, а просто, ну, обычный нормальный таролог. Вот по прямой шестерке нужно пользоваться определенным признанием и количеством подписчиков для того, чтобы помогать им делиться этим опытом, а не купаться в лучах славы, ощущая себя таким вот великолепным, да, обмазываться этим признанием. Хорошо-то как. Ой. Вот, ну, шутки шутками, но опасность того, что вы можете зазнаться по перевернутой шестерке, вполне есть. Вчера с одесситкой был диалог, все удалило, там темный лес непроходимый, смеялся, весь привез. Весь привоз. Сори, Роман, подача информации, как всегда, блеск. Спасибо. Ну, у всех своя точка зрения. Одесса, как кому нравится. Мне нравится, как вот одесситы вроде говорят Одесса. Опять же, если смотреть с точки зрения филолога, у меня там есть какое-никакое образование, да, вот. Тенденция смягчать со временем заимствованные слова. Одесса — это, конечно, слово, которое является названием таким как бы заимствованным, да, чуть-чуть. Вот, это та же самая история, если мы вернемся на 100 лет назад,
ну, даже не на 100, меньше, 70 лет назад. Это вот выражение крем, да? Сейчас как говорят крем? Раньше говорили тенденции, сейчас говорят тенденции, как-то помягче. Так вот, смягчение — это нормальный процесс. Поэтому, может быть, раньше город и назывался Одесса. Сейчас большая часть называет Одесса. Язык — это живое явление, оно меняется динамично. Поэтому если вас раздражает что-то в языке, ну, значит, вы отстаете чуть-чуть от развития языка. Бежать впереди локомотива тоже не надо. Вот. Но учитывать тенденции тоже нужно. Спасибо, досматриваю записи, благодарю за информацию. Да, в записи можно досматривать и пересматривать, только не забывайте в записи тоже ставить лайки и комментировать. Можно даже каждый раз, как смотрите, комментировать это видео, это будет только во благо. А если не работаем с перевернутыми картами? Ну, во-первых, чтобы не работать с перевернутыми картами, я повторяю, нужно иметь весомый опыт, когда вы будете чувствовать уже самостоятельно, либо иметь прям дар такой, да, способность чувствовать, что вот эта карта, это плохо для человека будет, в негативе скорее. Просто вы учитываете все и позитивные, и негативные стороны этой карты в одном положении, да, вы говорите человеку, вот, вы добьетесь определенного успеха, но у вас будет опасность в том, что вы можете как-то так зазнаться чуть-чуть, да, либо вы можете давать совет по этой карте. Подскажите вашему партнеру, что и как нужно делать на своем собственном примере. Самое главное, не давите на него этим примером, потому как мало ли как у вас там получилось. Вот. У вашего партнера может получиться по-другому чуть-чуть, потому что все снежинки разные, да, все люди разные, развиваются по-разному. Успеха добиваются по-разному. Но информацию можно воспринять к сведению. Ну, вернее, даже тут не столько информация, сколько мотивация. Важно учитывать баланс в каждой карте. Если вы слишком громко говорите о своем желании, то окружающие ничего, кроме вашего желания, не будут слышать. И даже о своих желаниях могут забыть. Мы за движение и смягчение. Ну, окей. Вот. Хорошо, давайте двигаться дальше. Шестерка жезлов. Шестерка мечей. Смотрите, по пятерке мечей вы добиваетесь определенного успеха. Да? Вы побеждаете. Вы переубеждаете другого человека, либо просто делаете то, что вы считаете нужным, правильным, и человек видит несостоятельность его доводов, уходит расстроенным. Причем, заметьте, победа не окончательная. Напомню, пятерка мечей говорит о победе, конечно, но не об окончательной победе. Вот эти ваши противники могут вернуться и, ну, как бы, вернуться с друзьями и навалять вам по шее. В случае, если вы там возомнили о себе чего-то. Поэтому да, это то, чего вы достигли, то, что у вас получилось, те знания, которые у вас есть, но важно понимать, что знания, которые вы накапливаете, да, определенные выводы, которые вы делаете с течением времени, меняются. Потому как время идет, бежит, и знания обновлять нужно постоянно. Вот. Побеждать нужно все время, чтобы быть на гребне волны, скажем так, как у той Алисы, да. Мы должны бежать изо всех сил, чтобы оставаться на одном месте. Что такое шестерка мечей? Шестерка мечей — это вы, обладающие определенным опытом, определенным умением, определенным навыком, скажем так. Так, что-то у нас убежала картинка. Давайте вот так ее вернем. Определенным навыком вы обладаете, определенной информацией владеете. Вы просто по шестерке помогаете другому человеку сделать то, что он не может, то, что он не умеет, то, что у него не получается. Ну вот не может он это понять, и все. Вы можете по пятерке очень долго его переубеждать, очень долго с ним спорить, дискутировать, показывать свою точку зрения, навязывать свой способ действия.
Вот. Это у вас может получиться, но человек может уйти расстроенный, просто потому что он может не до конца вас понять. Когда вы понимаете, что все люди разные, все по-разному реагируют на какую-то информацию, да, все по-разному как-то умеют работать с этой самой информацией, вы понимаете, что порой гораздо проще, гораздо легче просто за человека сделать, просто ему объяснить, да? Например, по пятерке мечей. Человек с вами спорит, вы его переубеждаете тем, что загуглили некий факт и предъявляете ему этот факт. Он обижен и уходит, да, ну вот, допустим так, негативное ощущение такое. Ну, либо не обиженный, переубежденный, скажем так, он уходит, вы чувствуете, что, вы добились своего. А по шестерке тот же самый процесс вы можете ощущать таким образом. Человек не умеет гуглить, но не умеет и все. Да, он с вами, он просит у вас помощи, он спрашивает, как, допустим, получить визу в Польшу. Вот. Секундочку, сделаем маленькую паузу, окей? Так, я уже вернулся. Так, окей, продолжим. Я прошу прощения, там кто-то звонил в дверь, пришлось пойти открыть, узнать, кто там что хочет. Так, на чем остановились, да? Объяснение шестерки. Я прошу прощения за паузу, но тем не менее. По шестерке мечей. Что у нас происходит? У нас есть некая информация, мы просто сообщаем ее человеку. У нас есть некая возможность, мы что-то умеем, мы делаем это вместо человека. Если мы умеем гуглить, человек спрашивает, как получить визу в Польшу? Вы ему можете по пятерке мечей сказать, ну загугли ты. Вот в гугле есть вся инфа, да, и как бы таким образом решить свою проблему. По шестерке мечей вы понимаете, что человек, ну тупой совсем, да. Он как бы знает, что такое Google, но как правильно гуглить не умеет, не знает, как обращаться с информацией. Информацию, допустим, даже может найти, но понять ее не может. Потому что не может ее обработать, не может сделать. Ума не хватает у человека, либо сил сделать вот то, что он может. Поэтому по шестерке мечей мы делаем за него это. По предыдущим картам, да, у человека не хватало чего? У человека не хватало мотивации, и вы делились с ним этой мотивацией, да, своим желанием, если у него слабее желание. По пентаклям вы делились с ним своими ресурсами, своими деньгами, да, своим здоровьем, временем, силами. Да, просто потому что у вас их хватает, почему бы не помочь другому человеку. По шестерке мечей, так, как-то у меня тут бунт машин. По шестерке мечей мы делаем просто за другого человека его работу. Просто потому, что он не может ее сделать. У него сил мало. Женщина с ребенком не могут вброд перейти реку, либо переплыть как-то, либо даже если им дать эту лодку, да, и сказать, вон там плывите, у них просто нет физических сил на то, чтобы переплыть. Они не умеют этим пользоваться, не знают, как это сделать, и сидят, страдают. Просто сажайте их в лодку, просто их перевозите. Какой смысл объяснять что-то человеку, если он вас не поймет? Гораздо проще взять уже готовую инфу и предоставить человеку какие-то выводы, которые вы, допустим, можете сделать.
Это просто помощь. Непосредственно сделать за человека то, что он не может сделать. По перевернутой карте тут у нас с вами идет уже, скажем так, силовое воздействие на этого слабого человека. Человек не может что-то сделать, может, он не хочет, да, не соглашается, а вы все равно берете и силком заставляете, делаете за него вот его какие-то действия. Ну вот, например, по прямой карте, по хорошему положительному значению, старушка пытается перейти дорогу, но у нее слабое зрение, она забыла дома очки или еще что-нибудь, она боится, да, машины ездят, она даже не видит, едет там машина дальше или нет. Вы что делаете по шестерке мечей? Вы делаете за нее то, что она не может сделать. Вы рассматриваете машины, берете ее под руку и переводите в удобный момент, как бы руководите ей. Да, принимаете за нее решение, когда можно идти, и, собственно, двигаете ее в направлении практически физически под руку, да, переводите ее. Ну вот. Таким образом, делаете за нее часть работы. Высматриваете машины и принимаете решение для удобного момента перехода дороги. По перевернутой карте старушке не надо на ту сторону. Но вы пионер, вам нужно галочку в дневнике добрых дел пионера за пятницу, да, и там значится, там, спасти котенка с дерева, да, вы спасаете котенка, помочь младшей сестре, помогает младшей сестре, перевести старушку через улицу, смотрите, что-то старушек нет, ходите, вот, идет старушка рядом с улицей, вы хватаете за руку эту старушку, и, пользуясь ее беспомощностью, переводите ее через улицу. Ей 100 лет не надо через эту улицу переходить. А вы все равно берете и помогаете ей сделать то, что вы считаете нужным. То есть вы мало того, что делаете что-то за человека, так еще и принимаете решение, нужно ли ему это в жизни. Вот, это перевернутое значение карты. Но в любом случае тут и принятие решения, и руководство, и помощь непосредственными, собственно, действиями. Да? Это вы формулируете за другого человека его мысли, его мировоззрение, допустим. Вопрос в том, нужно это человеку или нет. Помогает это другому человеку или нет. Вот. Действуете ли вы во благо или против? Вот как-то так. Как-то так. В работе, допустим, это когда начинающий какой-нибудь новичок, да, на вашей работе приходит, и вы понимаете, что ему прям помощь нужна. Что он, в принципе, человек умный, но еще малоопытный, и ему просто нужна ваша помощь, потому что только вы знаете, как сделать за него это самое, вот ту работу, с которой он пока не может справиться, потому что не в курсе еще всех дел. Да? Вот, например, спрашивает он, слушайте, а где у вас вот такой-то документ, где он? Ну, там, глянь в папочке документы, там-то, потом год, потом дата, потом та-та-та. И понимаете, что это очень долго. Вы просто подходите к компьютеру, клацаете, там, тык-тык-тык-тык, вот. То есть вы просто за него находите вот этот нужный документ. За него делаете его работу. Правильная карта — это когда вы, опять же, улавливаете баланс, понимаете, где ему нужна помощь, а где ему нужна просто информация, да, просто подсказать. Если вы понимаете, что гораздо проще, быстрее и эффективнее сделать за него часть работы, вы просто берете и делаете эту часть работы. Само собой, по перевернутой шестерке, как бы этими результатами могут пользоваться, да. То есть человек может вид делать, что ой, я такой бедный несчастный, пожалуйста, помогите мне, я не знаю как. А вот потом вы смотрите, что он, мол, типа приходит девушка и, допустим, бухгалтерша, да, молоденькая, а вы такой уже опытный бухгалтер, знаете, что и как, там, что, где, почему, зачем, как любой документ сделать, вот. И она такая, ой, я не очень в компьютерах разбираюсь, а помогите, сделайте то. И вы за нее что-то делаете.
Она говорит, ой, а тут мне еще это надо, я вот не знаю как, тут это, а как печатать, вы за нее распечатываете и прочее, прочее. Вот это перевернутая шестерка мечей, когда вами уже начинают пользоваться даже. Ну вот, и вы понимаете, что вы вынуждены делать за другого человека эту работу, потому что, ну он не знает, дурачок, да, пришел в бухгалтерию, а на компьютере работать не может. Ну вот. По следующей карте очень часто бывает такое, что потом всплывает наружу обман, да, когда вдруг выясняется, что эта девочка в компьютере сидит очень ловко в соцсетях, ВКонтактике там, в Одноклассниках в игры играет, да, или еще что-нибудь такое. Но просто делает вид, что, ой, я не очень понимаю, как в компьютере там тра-та-та-та-та. Но это уже потом. Пока вы видите, что человек слаб, да, умишкам или просто, сил у него не хватает физически. Вот. Это разумное и грамотное. По прямой шестерке мечей вы можете видеть, что мужчина вам открывает дверь в подъезд просто потому, что дверь тяжелая, движется медленно, и он прям вынужден прилагать усилия, потому что там пружина, допустим, да, мощная. Вот когда мужчина вам помогает открыть дверь. Вот. А перевернутая шестерка — это когда женщина такая вся, ой, помогите мне, да, и вот мужчина открывает дверь, которую, она сама может, в принципе, но ей хочется чувствовать, что вот за ней ухаживают, что они заботятся и прочее, прочее. Прямая шестерка мечей — это когда мужчина платит за девушку, за которой ухаживает в ресторане. Почему? Потому что он хочет показать свою силу, состоятельность свою в этом мире и показать ей, что я за тебя могу это сделать, не парься. Я вот молодец, я о тебе позабочусь, я за тебя все сделаю, чтобы ты чувствовала себя, в шоколаде. Кому-то это приятно. Вот, по перевернутой шестерке женщина может заплатить сама. Вот, но она такая, а что, у нас же принято, да, чтобы мужчина платил. Почему ты платить не хочешь? Да? Но опять же, все состоит в цели. Если для мужчины есть цель показать свою щедрость, то это скорее такие ритуальные действия, да? А если женщина прям считает, что он всегда обязан это делать, хотя вы только знакомитесь и непонятно, кто ты, что ты, либо вообще, может быть, у вас ничего личного нет, это просто вы вот, я не знаю, по работе, да, вы только человека увидели, время обеда, давай пообедаем. Давайте, да. Вот. И тут мужчина платит за себя, женщина должна платить за себя. Потому что это все-таки, отношения рабочие. А тут женщина такая, а вообще-то мужчина за женщину должен платить. Извините, тут не важен пол, да, мы с тобой коллеги. Когда мы коллеги, каждый платит за себя сам. Когда мы в равных условиях, когда мы зарабатываем одинаково, когда у нас равные силы на то, чтобы справиться с какими-то проблемами, по шестерке мечей мы справляемся с проблемами и помогаем другим людям справляться с проблемами. И вот перевернутая шестерка, когда человек сам может справиться с проблемой, но садится нам на шею. Просто потому, что, а почему нет? Могу воспользоваться ситуацией. Понимаете? Вот. Как-то так. У Вудхауса список добрых дел ярко описан. Надо почитать. Я не помню. Юлия Климова. Это состояние поиска движения от уже известного до неизвестного? От того, что раньше, возможно, радовало, но стало скучным и неинтересным, неактуальным, и новые горизонты даже в полную неизвестность. Это вы как-то очень широко так берете прям. Это вы вообще процесс всех старших арканов сейчас так вот кучно подали. И не совсем понятно, о какой карте речь идет. Оказать медвежью услугу. Да, шестерка мечей, это может быть таким ощущением, когда тебя о помощи не просят, а ты приходишь и помогаешь такую. Давай сделаю. Да не надо, спасибо, я сам могу. Не, давай сделаю. Да чё ты, да я сам могу справиться. Не, давай, что ты там. Тоже нужно, не нужно.
платит за себя, за женщину, это не пентакли. Там все зависит от того, ну, я вам как пример привел, и заметьте, когда пентакли это попытка показать богатство, да, это одно. А вот мечи это способ действия. Ну, допустим, вы хотите есть, у вас проблема, да, это жизненная проблема, это меч. Ее нужно постоянно решать как-то, да, идти куда-то, как-то добывать себе еду. У вас есть какой-то ресурс, силы, допустим, да, который выражен по итогу в материальном чем-то, в деньгах. Но это все равно ваши силы, которые просто сконцентрированы в пентаклях. Вот когда мужчина рассчитывается за ваш обед, это его способ влиять на ситуацию. Деньги деньгами, это ресурс. А вот способ влиять на ситуацию это мечи, это сила, воздействие, воздушная стихия, понимаете? И воздействуя своими деньгами, просто, ну, в частном случае, его способ действия это рассчитаться. Вот, деньгами. Может быть так, что он рассчитывается, ну, какими-то действиями с хозяином таверны, да, вот он скажет, давай ты накормишь меня и вот эту вот женщину еще, да, а я тебе за это дров нарублю на заднем дворе. Вот. Женщина же не может сама рассчитаться так, да, нарубить дров, у нее сил мало, а мужчина может. Вот он как бы помогает женщине справиться с проблемой, рассчитаться по счетам. Тут не о деньгах речь, а об усилиях, которые мы прилагаем для того, чтобы решить какую-то проблему. Проблема у нас всегда есть в жизни, всегда. Нам нужно решать какие-то дела, что-то делать. Так что, когда речь идет о деньгах, это пентакли, а когда речь идет о действиях, это мечи. Ин описывает эту карту как отправление. Ин это кто? Не знаю. Как отправление в дорогу со смешанными чувствами. Причина этого не столько в привязанности к старому берегу, сколько неуверенность в том, что ждет вопрошающего на другом берегу. Ну, там много значений этой карты, но основной смысл не в том, что человек отправляется в дорогу. Если бы речь шла о человеке, который просто переходит из одного мира в другой, там был бы человек, который в лодке едет. А тут человек в лодке везет двух людей, которые не могут сделать это самостоятельно. Понимаете? Основной сюжет карты это помощь другому человеку своими действиями. И вот этот смысл карты вписывается в канву шестерок, когда ты делишься с другим человеком чем-то. Понимаете? Своим ресурсом, своим желанием, мотивацией. Это что такое? Своим действием прямым просто делает за вас. Понимаете? Ну и там еще своими эмоциями. Да что такое? Слушайте, на самом деле бунт машин какой-то. Так что можно сказать, что тут речь не столько об отправлении в дорогу со смешанными чувствами, как сколько о помощи другому человеку, который не может с этим справиться. Смешанные чувства у нас идут по кубкам. Вот. Причем не по шестерке, а вот скорее по семерке. Семерка кубков — это смешанное чувство. Их много, и ты не можешь понять, что ты там из этого выбрать. Что из этих чувств для тебя является главнейшим, важнейшим. Они все смешиваются в одну такую кучу. Вот это смешанные чувства. Это я понимаю смешанные чувства. Где у нас тут шестерки мечей, смешанные чувства? Я ни в коем случае не спорю с автором книги, я даю как бы свое видение карты. И тут я как бы вижу, что по мечам у нас в принципе идет воздействие, всегда какие-то действия. А тут вы помогаете другому человеку, который не может это действие сам произвести. И тут может и прямое значение быть, и перевернутое. Прямое — человеку нужна помощь. Перевернутое в самом деле вот та медвежья услуга, которую он не может человеку, ну, который человек сам сделать не может. Вот как-то так. В пятерке мечей была ментальная война. Так.
В пятерке мечей была ментальная война, а в шестерке своего рода успокоение. Когда мы что-то поняли и уходим в спокойные воды к другим берегам, уход в неизвестность. Ну, можно и так рассматривать, но это мне кажется немного как бы притянутым. Но если человек так рассматривает развитие, как уход, спорить не буду. Спорить не буду. В пятерке мы с вами видим не войну. В пятерке мы с вами видим победу. Вот, победа после каких-то решительных действий. Другой вопрос, что человек с этой победой будет делать. И возникает вопрос, а что же он тогда уходит от этой победы? Да? Но вопрос в том, что если вы поняли, как побеждать, вы можете помочь другому человеку победить свои проблемы. Да? Можно было в этой карте нарисовать, как вы защищаете другого человека, который слабый и не может защититься. Но тут у нас с вами тоже отличный способ показать, как вы помогаем другому человеку. Мы просто делаем за него его работу. Там нет никакой войны, чего-то такого, да. Ну, вот вы просто отстаиваем свою точку зрения по пятерке. С этой сильной точкой зрения мы помогаем другим людям отстоять их точку зрения, решить их проблемы. Понимаете? Просто перевозим их на тот берег, на который они сами перебраться не могут. Делаем за них их работу. Мне это кажется более логичным, более явным. Шестерка кубков. Что у нас тут в этой шестерке кубков? Мы с вами помним, все шестерки говорят о том, о каком-то воздействии на другого человека. Да? Мы научились чему-то, мы поняли, как уйти из печальной пятерки в тот самый город, в котором мы сейчас находимся. Да? Почему город? Ну, потому что стражник ходит, да, тут безопасная ситуация, эмоционально безопасная ситуация, да и вообще безопасная ситуация, в принципе. Горести, беды, проблемы, страхи у нас ушли, из пятерки мы перешли в шестерку. В пятерке мы что делали? Если в пятерке мечей мы пытались переубедить другого человека своими какими-то фактами, действиями, своим разумом, логикой, да, и побеждали в этом. Если в пятерке жезлов мы отстаивали свои желания и пытались показать другим людям, что наши желания ничуть не хуже, чем их желания, да, и у нас это получалось, мы видим, что в шестерке уже триумфатор. Если в пятерке пентаклей мы боролись со сложностями, со сложностями этого материального мира, как-то побеждали их, да, мы видим в шестерке человек богатый уже. Да, мы с вами видим развитие, понимаете? Вот. То в шестерке кубков мы тоже видим ситуацию, в которой наши эмоции приходят в движение. У нас была хорошая ситуация, потом кубки упали и разлились, да, мы, что-то приуныл, да, взгрустнулось что-то. Вот, но нам надо справляться с этой ситуацией. Намек на то, как справиться с этой ситуацией, есть в карте. Нужно двигаться дальше, да. Нужно, во-первых, обратить внимание на те положительные стороны, которые у вас есть в этой ситуации. Понять, что вот есть мост, переход в другую ситуацию, да. Можно исправить это. Все то, что доставляет вам, причиняет вам страдания, грустные эмоции. По шестерке кубков что мы видим? Человек дарит другому человеку, старший мальчик дарит младшей девочке букет цветов. Он делится своими эмоциями. Когда вы дарите цветы, что вы делаете? Вы пытаетесь человека порадовать. Символика букета, когда вы дарите другому человеку букет, вы не делитесь с ним чем-то полезным, да? Вы, не делитесь с ним едой, да, как по шестерке пентаклей, вы бы могли принести что-то полезное, мясо кусок. Его можно сварить, запечь, пожарить и съесть. По процессу, который вы производите, когда вы дарите букет, вы дарите человеку радость, вы воздействуете на его эмоции.
Вы как бы радуетесь, хотите поделиться с другим человеком радостью и дарите ему цветок. Помните этот мультик? Там, где бегали с букетом, да, и дарили просто так. Это что, мне? Тебе? А за что? Просто так, да, и вот та-та-та-та-та-тан, и побежали такие радостные зверюшки, да. Вот, вы делитесь своей радостью с другим человеком. Почему? Потому что по пятерке вы прошли через сложный момент исправления своих эмоций, вы поняли, как из грустной ситуации наладить свое эмоциональное состояние, как справиться с эмоциональными сложностями, трудностями, преодолеть, и вы учите другого человека, как радоваться жизни. Вы просто дарите ему эту радость жизни, делитесь этой радостью, потому что у вас этой радости навалом, как гуталина на этой гуталиновой фабрике. Понимаете? Там воды с одной стороны лодки неспокойные, а с другой спокойные. Возможно, к новым берегам со старыми проблемами все мечи мысли берем с собой. Да. Мы переходим из одного состояния в другое. Да? Там тоже будут какие-то проблемы. Но все наши действия направлены на то, чтобы справиться с проблемами, сложностями. Здесь у нас проблемы, сложности. Дальше там воды светлые. Да? Спокойные. Мы переводим человека из трудностей в какую-то спокойную ситуацию. Шестерка кубков — это когда вы делитесь эмоциями с другим человеком. Вот вам хорошо, вы просто улучшаете настроение другому человеку, потому что от вас же не убудет. Если у вас настроение хорошее, вы рассказываете человеку анекдот, и он смеется, у вас же эмоций меньше не становится. Вам же не становится грустнее от этого чуть-чуть, что вы поделились чуть-чуть своей эмоцией, и у вас стало теперь чуть-чуть меньше эмоций. Да даже если и стало, вы знаете, как исправить ваше грустное положение. Да? Мальчик эти цветы выращивает, это цветочные горшки, грубо говоря, такие стилизованные. Поэтому на, девочка, держи букет, я себе еще выращу. Вот когда тот самый какой-то щедрый торговец на рынке, восточном рынке, арбузами торгует, и в конце дня идет какая-нибудь девушка симпатичная. Девушка, возьми арбуз. Да, не надо денег, ты такая красивая. Бери арбуз, пусть тебе тоже чуть-чуть радости будет. У меня этих арбузов много, да. Вот что-то такое, понимаете, что-то похожее на это. Не то, чтобы он хочет заработать на ней. Он ее порадовать хочет, так как умеет, так как может. Вот арбузы есть, арбузами и радует. Но тут у нас по эмоциям. Арбуз вот для этого человека, да, которого я вам тут историю рассказал, это скорее способ передать свою эмоцию. Он по-другому не умеет, он умеет арбузом. Вот арбузом и радует, да. Арбузом эти эмоции добавляет человек. В шестерке мечей визуально передана защита. Все мечи в лодке нарисованы перед женщиной, отгораживают ее от ребенка и неизвестного пока результата. Натягивание совы на глобус. Если бы мечи нарисовали за женщиной, да, если бы женщина сидела за мечами, женщину с ребенком было бы плохо видно. Тут как бы большая часть мечей рисуется так, чтобы как бы, ну, особо не мешать смыслу, да. Здесь у нас тоже мечи на фоне. Здесь мечи как бы вокруг, но тем не менее. Да, там есть, конечно, намек, но тут вот просто по композиции, по логике эти мечи никуда особо не всунешь. Можно было бы нарисовать человека, ну, мужчину и женщину дальше в лодке, а мечи сзади, да, как-то. Как уход от опасности, опять же. Понимаете? Мужчину уводит от опасности. А по вашей логике, если мечи впереди, острые мечи, опасные мечи, да, может, ну что, он их, наоборот, вовлекает в опасности, получается, так? Тут как бы и так можно объяснить, понимаете? Но порой, как бы, зачем плодить сущности без необходимости? Тут показан процесс помощи. В том числе и защита от опасности. Тут вы правы, абсолютно. Просто я думаю, что положение мечей вот конкретно в этой карте особого значения не имеет. Не играет особого значения.
Вот, хорошо. Собственно, давайте вернемся в шестерки кубков. Была дискуссия, не дискуссия, комментарии какие-то, да? Я не помню, где именно, в чем именно, но там речь шла о том, что тут не про любовь, может быть про любовь. Тут вы делитесь со своим партнером эмоциями, вне зависимости от того, хотите вы ответную какую-то эмоцию или нет. Вы дарите эти цветы не потому, что хотите заработать, а потому, что хотите порадовать человека. Да, вам от этого и так становится хорошо. Это отношения между друзьями, между близкими родственниками, между возлюбленными, когда вы просто хотите порадовать вашего дорогого человека, да? Это эмоциональное взаимодействие с другим человеком, с которым вы можете эмоционально взаимодействовать. Клиент к вам в магазин пришел, вы ему улыбнулись, хотя вроде не обязаны, да? Пошутили про погоду, поговорили, вот это small talk, да, по-английски вот эти вот маленькие беседы такие, ни к чему не обязывающие. Между соседями, между знакомыми, в магазинчике с продавцом, да, в Польше это тоже очень развито, там пару слов перекинуться, просто чтобы поднять друг другу настроение, поддержать другого человека. Просто потому что ты можешь, у тебя навалом этих эмоций, избыток, ты можешь с другим человеком поделиться. Почему тут речь идет именно не о таких чувствах между возлюбленными, хотя и они тоже могут быть. Но вы же, когда живете с партнером, да, с мужем, с любовником, неважно с кем, отношения какие-то у вас же не только исключительно любовные отношения интимные, у вас и дружеские отношения тоже. Вот, и вы можете по этим дружеским отношениям иметь желание делиться этими эмоциями. Почему тут намек на родственные связи еще может быть? Потому что, смотрите, вот этот крест косой, это крест Андрея Первозванного. А почему он Андрей Первозванный? Потому что, вот напишите в комментарии, да, там все равно чуть YouTube подстает, да. Мне вот интересно, вы знаете, почему Андрей Первозванный или нет? Пока вы там пишете, я чайку глотну. Ну вот смотрите, Андрей Первозванный, его позвали первым. А потом он за собой брата приволок. Мол, смотри, там классный чувак, да, интересно про Бога говорит. Иисусом зовут, да? Идем вместе, сходим, приобщимся. Вот, чем все кончилось, это понятно. Но, тем не менее, душу свою он спас, да, этим образом. И брату еще... Ой, виноват. И брату еще помог. Вот. Поэтому у нас тут такие родственные связи, да, это брат с сестрой могут быть. По карте очень часто проходит ощущение того, что вы эмоционально воздействуете с другим человеком. Эмоционально общаетесь, да, делитесь своей радостью, делитесь своими эмоциями с этим человеком, потому что вы его хорошо давно знаете, вы с ним братья, да, вместе росли, вместе ходили в садик, вместе играли в дворе. Тут вот символика, вот тот стражник, да, это символика защищенного сада. Запретный сад есть такое дело, или как скрытый, таинственный сад, закрытый сад, да. Это символика безопасности. Вы в безопасности, вы с людьми, которые вам эмоционально близки, потому что вы с ними переживали вместе какие-то приятные эмоции раньше, давно. Вместе в садик ходили, вместе в школу ходили, учились вместе в универе, просто ваши друзья старые, да. Вы делитесь с ними эмоциями, которыми не можете делиться с какими-то малознакомыми людьми. Ну, то есть можете, конечно, если вы чувствуете себя в безопасной обстановке, вот этот small talk, да, но основное значение карты это, во-первых, как бы, ну, часто дети, потому что тут двое детей нарисованы. Это часто старые знакомые, которые с вами вместе выросли, в садик ходили, вы их еще маленькими помните по детским играм. Это брат с сестрой, от того, что опять же вместе росли, давно знаешь.
Это родня вообще. В принципе, может быть такое более как бы широкое значение от того, что вы можете как-то более эмоционально общаться с родней. Да? Вы позволяете себе в общении с родней больше эмоций. Потому что эмоционально чувствуете себя в безопасности. Потому что как бы родня вам поможет. Должна помогать. И по сути, это вот то общение дружеское, которое вам помогает развить эмоции, и вашему партнеру помогает. Перевернутое значение карты не говорит о том, что вы враждуете. Оно говорит скорее о том, что вот эти вот эмоции порой мешают. Да? В частности, вот эти эмоции шестерка кубков очень часто мешают в работе с картами Таро. Почему? Потому что вы включаете свои эмоции, да, в эмоции другого человека. Вы сами начинаете оценивать вот ту ситуацию, которую вы там рассматриваете. Начинаете свою точку зрения туда впихивать при работе с клиентом. Да? От этого нужно уметь отказываться. Это нужно плавно, аккуратно проходить. И вот когда эмоция вам просто навязывается, да, это, конечно, шестерка перевернутая. Когда из кого-то прям хлещут эти эмоции, и ты их выдаешь. Вот. Не спрашивая, нужно человеку это, не нужно. Бывает так, да, что вы, допустим, на работе чрезмерные эмоции порой мешают. Допустим, вы бухгалтер, да, вы работаете, вы давно работаете вот с коллегой, допустим, и вы с ней дружите, да. Вот. Но когда нужно работать, вы замыкаетесь в себе, в своих циферках и работаете. Взаимодействуете с ней сухо, спокойно по рабочим моментам. Там, где нужна цифра, там нужна логика, там минимум эмоций. А тут она приходит на работу, вся расстроенная, да, от нее там муж ушел к другой бухгалтерше. Вот. И она сидит и плачет. А вам работать надо, а она сидит и плачет. И вот шестерка перевернутая, вы не можете защититься от тех эмоций, которые вам дает человек, у которого их переизбыток. Просто потому, что этот человек вам дает эту эмоцию. Вы ее воспринимаете, потому что вы не можете защититься от этой эмоции, от эмоций близкого человека. Это мнение по разному поводу вашей родни, которое может быть негативным, и навязывать может вам свое мнение. И вы должны учитывать мнение этой вашей родни, ваших братьев, сестер, которое может не совпадать с вами, и они будут с вами спорить. Вот. Тогда эти эмоции уже будут восприниматься вами как негативные. Напомню еще раз. Каждая карта прямая — это положительное значение. Перевернутая — это то же самое значение, только в минусе. Отрицательное. Да? То есть по шестерке кубков мы воздействуем на другого человека эмоцией. Но эмоции могут быть и негативными. Да? Общение с родней может расстраивать. Причем общение с родней может расстраивать гораздо сильнее, чем точно такое же общение с каким-то малознакомым человеком. Мало ли там, что там малознакомый человек сказал. Сказал и сказал какую-то гадость, да. Обругал вас кто-то на улице. Иди ты нафиг, да. Кто ты такой, чтобы я тебя слушал, чтобы я твои эмоции к себе прикручивал. А когда близкий человек, давно хорошо знакомый вам, либо брат и сестра, допустим, вам скажет что-то неприятное, эмоциональное, тут уже как бы карта переворачивается, и ты чувствуешь, что ты не можешь отвязаться от этой эмоции. Взаимодействие эмоций происходит. Вот. Мечи воткнуты в дно лодки, соответственно, лучше в пути не менять решение, чтобы не утонуть. Так что угодно можно придумать. Мечи воткнуты в дно лодки, поэтому там течь, поэтому как бы она может утонуть, поэтому нужно действовать быстро. Да, можно так считать. То есть, в принципе, это, описать ситуацию можно как угодно, если вы вдаетесь в детали. А вот если вы в целом понимаете, что происходит, один человек помогает другим людям переплыть реку. Вот основной. Упрощайте, пожалуйста. Чем меньше деталей, чем меньше вы фокусируетесь на деталях, тем лучше. Детали, конечно, нужны. Вы складываете из них общую картину. Но общая картина как раз та, которую я озвучил, понимаете?
когда вы начинаете обращать внимание на детали, игнорируя общий смысл, тогда вы искажаете этот общий смысл. Так. Из пятерки человек, не хотевший видеть что-то положительное, был в состоянии умножить печаль, тоску, перешел в шестерку и облегченно вздохнул, упростив ситуации, радость о жизни, делись радостью. Точно так же человек по пятерке мог вспомнить о том, что там есть две положительные эмоции, воспользоваться плюсами ситуации, перейти в следующую ситуацию, обрести определенный навык, как уходить из плохих эмоций в хорошие. Теперь он делится этим способом с другими людьми, пожалуйста. Можно так прочитать. Белые цветы — это эмоции бескорыстия и своего умысла личного. Да. Белые цветы, как это... Белый цветок в картах Таро — это символика чистоты помыслов, не запятнанной материальным миром. А материальный мир — это красное. Да? Вот. То же самое, вот красное и белое, да. Красное вино — это кровь Христа, белое — это вода. Из раны Христа, которую ему нанесли вот этим копьем судьбы, да, вытекли кровь и вода. Это символика эмоциональных, духовных страданий и физических, материальных, да, то есть красное. Вот. А белые цветы — это символика духовности, да, это символика умения делиться радостью. Сам пришел к Богу, как Андрей Первозванный. Тебя призвали к Богу первого. Но раз тебя призвали первого, так притащи за собой в эту радость других людей. Делись своим опытом, своими эмоциями. Бансков приписывает этой карте встречу с человеком из прошлого, из детства или юности. Да. Ну как приписывает? Тут есть, да, эмоции человека, с которым ты чувствуешь себя в безопасности, как с давно хорошо знакомым человеком. Поддерживающие импульсы из прошлого. Не очень понимаю его логику, ближе ваша трактовка. Логика его как раз в том, что тут речь идет об эмоциях, которые мы можем испытывать, когда вспоминаем, как вот с этим же ребенком, да, мы играли вместе в песочнице. Понимаете? Вот, в прошлом мы кем были? Детьми. Вот это эмоции, которые мы испытываем по отношению к нашим старым друзьям. Друзьям детства. Как-то так. Возврат к тому, что горело в прошлом. Воспоминания или период наслаждения гармоничным состоянием, дарение любви, моменты доверия. Все как в детстве. Да, но эта карта не говорит только о том, что вы уходите. Ну, она намекает на одно из значений, что вы вспоминаете, как вам было хорошо с каким-то человеком. Ностальгия такая добрая, приятная, теплая. Перевернутая — это ностальгия, которая вас гложет. Какие-то негативные эмоции. Думаешь, эх, как раньше было хорошо, а сейчас-то как плохо. Раньше трава была зеленее, пломбир был по 20 копеек. Вот. И Сталин был отец народов. Спасибо ему за наше счастливое детство, да? Вот. Это тоска по советскому прошлому, когда кажется, что тогда раньше была и дружба народов, и вообще все были равны, и вот олигархов этих не было, и все было хорошо. Ну как все было хорошо? Колбасы не было, выбор как бы обуви был крайне скудный, за границу не выехать. Ну такое себе. Как бы, вот о минусах мы почему-то не помним, когда заглядываем в прошлое. А они там тоже есть. Добрые воспоминания. В общем и целом, мы с вами что видим? Мы видим процесс, когда человек дарит другому человеку эмоции просто по доброте душевной. Потому что он испытывает эмоциональный комфорт при общении с этим человеком. Такой комфорт мы испытываем при общении с друзьями детства, с роднёй, с братьями и сестрами. Вот. Поэтому мы свободно, спокойно делимся эмоциями, не боясь, что воспользуются нашей эмоциональностью. Понимаете, мы в безопасной ситуации как бы. Вот. По перевернутым кубкам
Вполне может быть, что и родня воспользуется нашей эмоциональностью. И друзья ваши детства воспользуются. По перевернутой шестерке человек приходит и говорит: слушай, мы же с тобой давно хорошо знакомы. Дай денег, одолжи. Чужому человеку вы бы сказали: что я должен тебе денег одалживать? Я что, банк? Что я, ростовщик, что ли? На мне написано, что ли, дам денег в долг? Иди-ка отсюда-ка. Вот. А тут как бы, ну, эмоции, которые вас связывают с этим человеком. Денег как бы давать жалко, стрёмно, да, потому как, может, у вас не очень много этих денег. И человек, с которым вроде бы вместе там в школу ходили, и неловко отказывать по старой памяти, по старой дружбе. Ну вот, тогда эмоции такие уже, которые вас человек заставляет испытывать. Вам не хочется испытывать эти эмоции, а он вам их дает, эти эмоции, тащит целую коробку этих эмоций, на вас вываливает. А помнишь, как мы раньше там в детстве? А помнишь? Помню. Вот смотрите. Прямая шестерка кубков. Это когда Facebook вам подсовывает людей, которых вы рады видеть. О, а с этим мы там в садик вместе ходили. Добавлю в друзья. О, а с этим мы как бы там вот вместе работали, да, 5 лет назад. Добавлю в друзья. По перевернутой шестерке кубков Facebook вам подсовывает людей, с которыми вы очень давно хорошо знакомы, но не хотели бы их видеть в своей, как бы, ленте друзей. Абсолютно. Зачем? Ой, я помню этого товарища. Тот еще жулик, да? Вот. Я хорошо помню все те эмоции, которые давало мне общение с этим человеком. Не надо мне больше этого. Спасибо, до свидания, дорогой Facebook. Перевернутая шестерка может значить советы близких, которых ты не просил, из их личных добрых побуждений. Конечно, конечно. Вот. Допустим, вы буддист, достигли дзена, прозрели, да, и поняли, как все хорошо, как дядя Федор из Простоквашино. Отказались от оценочного мышления, уехали в буддийский монастырь, поэтому дела у вас никак. Ну, то есть, окей. Все ровненько, да, ни плюс, ни минус. Нейтрально, отлично. Ну, отлично имеется в виду, ну, не хорошо и не плохо. Дела у меня никак, да? А тут приходит такая бабушка ваша. Ой, говорит, Светочка, пойдем в храм. Там так хорошо. Там благодать. Идем, причастимся, покаемся там в чем-нибудь. И вы понимаете, что как бы вам в храм идти 100 лет не надо. Вы как бы там уже в дзене пребываете, да? Вот, вам и так норм. Вот, но бабушка-то ваша. Бабушке-то это и надо. И вы идете с бабушкой и приобщаетесь к тому, к чему как бы приобщаться-то не хочется. Но как бы это тоже шестерка кубков. Вы делитесь вот избытком этих своих эмоций с бабушкой, которую давно знаете, любите с самого детства. Вот она вас на коленках держала и прочее, и блинами кормила. Ну, конечно, эмоции, которые, может быть, вам мешают, но вы понимаете, что она делится этими эмоциями с вами по доброте душевной, по любви к вам большой. Где-то, может быть, не очень приятно, да, вот в храм идти не хочется, просто потому что, ну, не хочется. Не всем нравится христианская религия, да. Вот буддистам, допустим, я подозреваю, не очень нравится христианская религия, да, или там исповедующим ислам тоже, может, не очень хочется идти в православный храм, или в католический, или там в какой-нибудь еще. Но тем не менее, если человека с вами связывают какие-то эмоциональные ощущения, теплые, дружественные с самого детства, да, тогда, да, хочешь не хочешь, а шестерку ты и испытываешь. Она может мешать немножко в постижении дзена, да, но это тоже хорошо, это тоже нужно. Вот, как-то так. Добренько. Ну что, будем заканчивать с вами, потому как 2 часа я с вами честно провел, да, рассказал. Далеко не все, конечно, что у нас можно сказать по шестеркам, но это такая база, от которой уже можно отталкиваться. Если вы поймете суть карты, а суть шестерок — это взаимодействие с другим человеком. Не то чтобы без особой выгоды для тебя, но взаимодействие, которое ты начинаешь делать уже ради других людей. Производишь какие-то действия с другими людьми, чтобы им как-то в чем-то помочь или как-то повлиять на них, на свою жизнь, на их жизнь.
Вот, в любом случае это тоже важно, нужно. Вот как-то так. Ну что, подписывайтесь на канал, если вы случайно впервые вот сегодня увидели это видео. Если не случайно и не впервые, выложу сейчас через полчасика запись, да. С вас лайк и какой-нибудь комментарий, неважно какой. Важно, что лайк и комментарий очень помогают YouTube понять, что видео годное. YouTube, он же туповатый чуть-чуть, он сам не может понять, видео хорошее или нет. Он может понять это только с вашей помощью. Поэтому вот по шестерке мечей давайте будем двигать это видео туда, куда мы можем его продвинуть повыше. Добренько. Ну что, всем спасибо за сегодняшний эфир, за ваши вопросы, за поддержку вашим мнением. Не всегда оно совпадает с моим, ну так это и хорошо. Все снежинки разные, да. В споре рождается истина, а мы же с вами тем более не спорим. Мы с вами делимся точками зрения, да. Всем спасибо и увидимся с вами в четверг. Там поговорим о семерочках. Всем пока.